Мене звати Ольга Хрилан, я олімпійська чемпіонка Пекіні 2008 року. Брозова призерка Лондона 2012 року та чемпіонка світу 2013 року з фехтування. Цим зверненням хочу висловити свою підтримку нашій рідній Україні і сказати, що вона єдина і дуже сильна держава. Слава Україні! Я пондик Галина Васильівна, українка, заслужений мастер спорту України, олімпійська чемпіонка з фехтування. І я за єдність України. Збережемо її цілісність. Я Вадим Гуцаев, олимпийский чемпион по фехтованию 1992 года в Барселоне. Когда я выступал за Советский Союз, мы выступали все вместе, мы были одна единая страна. Моя моей команде пять счетов на Олимпийских играх. Трое из них было россияне, двое с Украины. Мы были как друзья, как братья, мы уважали друг друга, и мы жили, и мы делили последнюю, говорится, тарелку для того, чтобы победить эти Олимпийские игры. После этого, к сожалению, Союз распался. Но ничего между нами не изменилось. Русские остались такими же моими друзьями, такими же близкими моим братьям, как и украинцы для них, для, для тех же моих россиян. Поэтому хочу сказать одно, что на сегодняшний день в Украине, в сборной команде Украины по фехтованию, выступают и Мельницкий, и Николаев, и Одесса, и Харьков, все регионы, и Крым, все регионы, и мы боремся на чемпионатах мира, олимпийских игр, опять же выигрывать за нашу любимую Украину олимпийские медали, медали чемпионата мира и Европы. Поэтому хочу сказать одно, что я... Желаю всем иметь мирное небо над головой. И самое главное, чтобы мы любили и уважали россиян, они любили и уважали нас. И мы могли жить и гордиться тем, что мы живем на Украине, и никто в нашу страну не трогает. И они были счастливы, что живут в России, точно так же боролись и радовались своей жизни в России. Я Вадим Гудсайт за Единую Украину. Я Жовнир Ольга, заслуженный мастер спорта с фехтованием. И я за Единую Украину. Я пундик Дмитро, майстер спорту України міжнародного класу. Я за єдину Україну. Я ж Олег, заслужений майстер спорту. Я за єдину Україну. Я Торщук Олександр, майстер спорту України міжнародного класу. Я за єдину Україну. Мене звати Бойко Дмитро. Я з Хмельницької області. Заслужений майстер спорту з України з фехтування. Понад 10 років я представляю Україну на міжнародній арені. Я не представляю свою збірну без представників таких міст, як Харків, Миколаїв, Одеса, Львів, Київ. Ми всі разом і ми сильні, тому що ми разом. Козлова Ніна, заслужений майстер спорту України з фехтування. Мене зовут Андрій Ягодка заслужений майстер спорту України по фехтування. Я Одесід. У мене багато колег, друзів, знайомих з різних регіонів нашої країни. Пусть мы говорим иногда на разных языках, но это не мешает нам прекрасно понимать друг друга. Иногда могут возникать разногласия, но всегда можно найти компромисс. Мы все украинцы, это наша страна. Давайте не делить ее на части. Я за единую Украину. Я Кумаши Калина. Я чемпионка света с фехтованием 2013 года. И я за единую Украину. Слава Украине! Я Лена Воронина, заслуженный мастер спорта Украины по фехтованию. Я из Харькова, и я за единую Украину. Я ветеран украинского и советского спорта Виктор Павлович Фудятин, который много лет защищал честь украинской страны, украинского флага, в том числе и бывшего Советского Союза, вот на протяжении своей карьеры поддерживал все лучшее, что было в Украине. И то, что сейчас происходит, конечно, это парадокс, меня удивляет разговоры о разделении Украины. Украина должна быть единой, как она была всю жизнь, все, и мы, спортсмены, поддерживаем эту идею. Ни о каком разделении не должно быть. Вопросы касающиеся отдельных наций, которые хотят говорить на своем языке, да, этот вопрос нужно удовлетворить, чтобы не было разногласий, не было мнений по всей территории Украины, Юго-Востока, Крыма, допустим, или Западной Украины и так далее. Все остальное должно отпасть самим собой. Украина едина и неделима. И мы, олимпийцы-ветераны, олимпийцы-молодые, вот, поддерживаем эту идею и настаиваем на том, чтобы не поднимались эти вопросы ни о каком разделении. Вот я хотел бы высказать свою точку зрения. Я думаю, что спортсмены, олимпийцы, те ветераны наши олимпийцы, почти что такого же мнения, я с многими разговаривал, и они поддерживают эту идею. Вот это самое главное, то, что нужно сегодня сказать, и чтобы нас услышали. Везде во всех регионах, и на западе, и на востоке, и в центре, и в Крыму. Тем более, что мы представляем Украину со всех регионов. Мы говорим на русском, мы говорим на украинском, мы говорим с акцентами, мы говорим на э, татарском, вот и так далее. И тем не менее мы всегда поддерживали дружбу, хорошие отношения и никогда не думали ни о каком разделе, тем более о войне. Поэтому я призываю всех объединиться за единую Украину. Екатерина а Я Екатерина Ченцова. Мы серебряные призерки чемпионата Европы по фехтованию. Мастера спорта Украины. Родились и выросли в городе Николаеве. У каждого из нас одна мама. Одна родина, одна страна. Давайте любить ее и беречь. Мы, по за единую, единую Украину. Я Ростислав Герц. Заслуженный мастер спорта с фехтования и призер чемпионата свита. Я виступаю проти загарбницьких дій щодо України і закликаю весь народ стати одним цілим в цей непростий час. Здравствуйте. Меня зовут Сергій Голубіцький. Я родився і вираз в Києві. Я являюсь вигратним чемпіоном світу і призором Олімпійських ігр по фехтуванню. В даний момент я живу і работаю в Сполучених Штатах Америки. Я хотів би сказати, що я за єдину Україну. Слава Україні! Я зовут Лена Кривіцька, а я Анастасія Євченка. Я Хэби Бежура. Вместе мы сборная команды Украины по фехтованию на шпагах. И мы за единую Украину! Я Дмитрий Резлин, тренер сборной команды страны по фехтованию. На последних двух международных соревнованиях в нашу команду выступали девочки из Запада, из Львова, из центра, из Киева, из юга Севастополя. Мы не делим нашу команду, нашу страну на части и просим всех остальных. Мы одна страна. Пожалуйста, не делите нашу страну. Мы единая Украина. Меня зовут Погосов Георгий Вадимович. Я коренной киевлянин. Являюсь заслуженным мастером спорта по фехтованию. За свою спортивную карьеру я завоевал золотую и серебряные медали на Олимпийских играх, 6 золотых и одну серебряную на чемпионатах мира. Я за единую и неделимую Украину. Меня зовут Владимир Лукашенко. Чемпион мира по фехтованию на саблях, обладатель Кубка мира, двукратный участник Олимпийских игр в составе национальной сборной команды Украины. В связи с тяжелой ситуацией на Украине я хотел бы выразить свою гражданскую позицию. Хотел обратиться ко всем, от кого сейчас зависит будущее нашей страны, будет ли страна единой. Я представлял Украину на многих международных соревнованиях, Был капитаном более 10 лет. Я горд тем, что флаг Украины поднимался не единожды на пьедестале почета. И Украины знают не только через красноречивых политиков, но знают через сильных спортсменов, которые дала эта страна. Поэтому мой призыв, что Украина есть сильная страна, и Украина есть единая страна. И нельзя допустить ее разделения.